Слушай, знаю, что ты думаешь. Из парня с костылем такой себе воришка. Но вот в чем дело. Твои колени жутко хрустят при ходьбе. Видишь? Да пребудет с тобой удача, Фредди. Как ты меня сейчас назвал? Фредди. Фредди Фриман. Правильно. Молодчина. Скоро увидимся. Даже посади мы его в здешнюю почву, древо жизни не взойдет на ней. Она исказит, изуродует его, превратит во что-то... Чудовищное? Люди и есть чудовища. Будет только справедливо, если мы поступим с ними так же, как они поступили с нами.